На полярных морях и на южных, по изгибам зеленых зыбей, меж базальтовых скал и жемчужных шелестят паруса кораблей. Быстрокрылых ведут капитаны, открыватели новых земель, для кого не страшны ураганы, кто изведал мальстремы и мель, чьи они пылью затерянных хартий, солью моря пропитана грудь, кто иглой на разорванной карте отмечает свой дерзостный путь и, зайдя на трепещущий мостик, вспоминает покинутый порт, отряхая ударами трости клочья пены с высоких ботфорт, или бунт на борту обнаружив, из-за пояса рвет пистолет, так что сыпется золото с кружев с розоватых брабанских манжет. Пусть безумствует море и хлещет, гребни волн поднялись в небеса, ни один пред грозой не трепещет, ни один не свернет паруса. Разве трусам даны эти руки, этот острый, уверенный взгляд, что умеет на вражьи филуки неожиданно бросить фрегат? Меткой пулей, острогой железной, настигать исполинских китов и приметить в ночи многозвездной охранительный свет маяков.